нашла эту коробку у сестры в шкафчике. И я сейчас ее открою. Давайте откроем. Это моя коробка. А что твоя, Саша? Моя. Вот видишь, у меня она. Я с ней снимала видео. А что не открыла? Да, иди ко мне. Я могу тебе вот так сесть. На руки. А где у нас? Да? А давай откроем вместе. Давай. Ну как ее открывать? Так тут надо. Хоп. Ну ладно. Хоп. И сейчас я вот так вырву. Это... Опа, ставь. Это что? А, это просто картон. Ладно. Стираем молочко само. Ой, Еще большое. какие-то сумки. Ой, да потом. Убираем стороночку и открываем это. О, Вот это вот. белый. Нет, кто-то видит. Фу. Может, ты сядешь тогда? Нет, кто-то видит. А то склейка стоит. Сань, подожди, не открывай пока что это красненькое. Давай откроем. А, сюрприз. Хорошо. А я потом, что такое красненькое открою? И... Опа, на клубочка. У нас же попадался на том видео точно такой же клубочек. А если это не то? Точно такой клубочек. О, ну давай дальше. Ой. Подожди, тут два пакета. Один. Туалет! Да, у нас точно такой. Смотри. Туалет! Почему повторка нам попалась, да? Да. Так не хочется повторка. Но если там еще что-то есть, то у меня не было. У меня за коробочка такого не было. А это тоже такой же кот. Ладно, это такое. Так, и их сувенирчики. Они тут. Пинь. Или нет? Значит, нет. Ну ладно. Открываем дальше. Так, открывай. А если там еще какие-то вот котики, да? Вот почему мы открываем, да, Толя? Не могу открыть. А пока что твою не открываем. То самое, когда мы открываем котиков, да, Соня? А то когда мы... Фу. Котик прятаться, да, Соня? Котик просто... Ну, Соня, прятки. А она крокодил. Я хочу, чтобы она меня не нашла никогда. Ладно, залезай. Залез. Сейчас мы тебя сделаем, чтобы она бы больше никогда не увидела. Толян, опять повторка. Что? Ладно, это повторка. А если другие попадутся новые? А если это не повторка? Ну, сейчас посмотрим. Если это толстый, какой, если вот это, то это повторка. А если это сиреневый тоже толстый, тогда это не повторка. И надеемся, что это не повторка. Надеемся. А то уже две повторки у нас. Да. Вот повторка, вот, а это тоже повторка. Повторка! Фатур. Фатур. Ладно. Соня, бери свою руку. Ладно, Мама, дальше. Я знаю, ты здесь. Ой, розовенький. Я думаю, на розовеньком будет что повторка. Потому что это уже повторочный пакет. Нет розовый. Уже можно
совсем сразу. Я что-то синенькое вижу. Да. Наверное, это котенок. Окей. А, я не могу открыть. Я не могу открыть. Второй пакет. Вот это да! А эти пока Это что я пластилин. Подожди, там тарелочки. Там тарелочки. Тарелочки. Вот тарелочки. А вот их тарелочки. Вот и тарелочка одного котика. Это наклеечки там. Тарелочка, я так придумала. А, понятно. Кафе. О, круто. Ой, у меня такое есть там, кстати, да? Да, есть. Много кушал, да? Я нельзя. Соль! Наверное, вот это, ну, какой на картинке. Да, у нас такого нету, жалко, да. Да, накопится его. Да? Ну да. А, ну да, пицца только. Много пицц. Почему? Если у нас пицца, и его нету пиццы. Странно, да? Они что, и забыли про И пиццу? сейчас мы откроем главного котенка. А розовый что не открыла? Я его не могу открыть. Я не могу это открыть, Лёля. Лёля мне не помогает. Хорошо. Вот так сложим. Бассейн. Вот бассейн и другая тарелочка. Вот она. Так, покупайте. Вот, смотри. Вот, на. О, спасибо. Фу. Так, выше. Подождите, здесь что-то синее. Сейчас вы покупаете. Сначала бросим в ванну. Давай, так. Компьютер. Точно как у нашего в такой же. Наверное, опять повторка. Ну все. Тут все повторка. Наверное. Чему повторка? Да? Да, у Мы нас... не хотим повторку, да? Да. Мы хотим новое. Я уже знаю, какой там какой. Нет, да. Ты что? Не И помню. что-то фиолетовое. О. А. Бабочка. Да? Да. А вот и бабочка. Сейчас открою. А вот и бабочка. Смотрите, какая Да, это же бабочка. такой же котенок. Да, это мой котенок, какой мне попался. У него прямо из души печет. У него вот это. Печет. А, Да фу. он съел вот это. Вот это он съел. Печет. Да, печет. А почему Ну, ты собираем пластилин. Мы запрятали. бассейн, да? О, нам попалась опять ракета. Опять он. Да почему он всегда? Это что, волтонится, да? Волтонится. Наверное, потому что мы открыли это все без мамы и без спроса. Да. Ну, надо просто спасить. Ну, уже поздно, мы уже все. Там еще почти осталось. Вот. Ну, это я уже открыла. Вот этот котик голубой попался. Золотой. А, мне рано котиков открывать, да? Видите, всех котиков открыли. Да. Девочки, вы где? Все, быстро прячем. Вы что делаете? А, Я же просила не снимать без меня видео. Это что, все повторки? да. Я в шоке. И вы это все открыли без меня. Да. Ну и как, довольны? Да. Ну вот вам. Вот так будете знать, как без мамы открывать такие интересные вещи. Рыбу? Что? Просто. Рыбу. Съешьте теперь эту рыбу.
Весело вам было без мамы, да? Да. Ну, теперь играйте в пластилин. Зато пластилин у вас свежий, да, Тальяна? Да. Ничего, что повторки. Вам принести всех ваших котят? Да, чтобы подрузить, да? Нет. А то спутаю. Да ты что? Серьезно? Нет, просто. Сейчас я вам их принесу. И поставите их все вместе. Пусть они подружатся. Ой, блин. Видите? Еще один. Давай я Давай. открою. Давай уже мама откроет. Хоть одного мама откроет. Ой, мои любимые котята, мои любимые. Хотя бы не повторка, хотя бы не повторка, хотя бы не повторка. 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 Вкусно тебе, да? Вкусно. Сейчас я тебе друга принесу, такого же с куском курицы. Ну что, хвастайтесь своей коллекцией. Тут, правда, повторки есть, но все равно. Я самый быстрый кот. А правда самый А я быстрый? самый мокрый кот. Ой. А я самый вкусняшный кот. Нет, ты самый толстый кот. Да. А мы самые какие любим курицу. А мы туалет любим. Да, Вот такая у нас коллекция. Собирайте потерявшихся котят. Не забывайте ставить хэштег И лайк. Lost Kittens. И лайк. Ну и, конечно, лайк, если вам понравилось видео. И подписку. Подписывайтесь, Все. нажимайте на колокольчик еще, чтобы не пропустить наши новые видео. Я хочу сказать. Давай. Нажмите на звоночек, а то вы так не пропустите видео. И всем